Ремонт мастерской. День первый. Собственно, здесь я вам показываю состояние стен, которые мне достались от застройщика, вот с такими резкими перепадами штукатурки, с трещинками и даже кляксами. И это наши до 3 стен. Убираю лишние материалы, холсты, подрамники, инструменты со стен, гвоздики, чтобы в дальнейшем пройтись в легкую, лишь по верхам, сгладив весь этот рельеф, чтобы нигде ничего не цеплялось. Зимой одну из стен в мастерской я выравнивала по маякам, и это оказалось очень тяжело для меня, потом очень сильно болели спина и руки. Сейчас я выровняла лишь по верхам, меня вполне устраивает результат, дальше будем преображать мастерскую.